Вот так вот ломают маховики на рафов. Оп. Оп. Это лишняя запчасть. Надо посветить, здесь ничего не похуячило. А, вот хуярило. Поэтому. Ага, скрежет этот вот этот был. Ну хули он как вращался туда-сюда, Надо туда-сюда. подточить будет вот это вот, чтобы не торчало. Ну, можно эту полностью отдельно убрать, это же отдельно. А, Это отдельно. проставка, что ли? Да, это проставка, да.